администрации президента Кыргызской Республики, и Алина Тариевна Алтымышева, национальный сотрудник Всемирной организации здоровья. Если позволите, я начну. Сразу хочу сказать, это мой первый опыт модераторства, и поэтому я заранее приношу извинения, если будут какие-то шероховатости. У меня нет такого опыта, как у Татьяны Михайловны и как у Куаныша Талайбековича. Две панельные сессии, которые сегодня прошли, они уже были очень интересными, и как раз это является именно продолжением нашей тематики, да? Потому что налоговый кодекс, он постоянно изменяется, потому что жизнь динамична, мы не можем постоянно только работать в одной налоговой, ну, законодательство, чтобы не менялось, потому что есть такие аспекты, которые влияют независимо от того, что мы запланировали. Это, получается, глобализация, экология, это пандемия, это конфликтные ситуации между странами. Поэтому мы должны вовремя реагировать, и, соответственно, должны быть изменения. И точно так же то, что второй панельной сессии у нас была, это цифровизация, то есть это тоже продиктовано временем, века технологий растущих. Получается, когда ребенок уже, даже ему еще и года нету, он уже свободно владеет смартфоном. И мы должны быть готовы к тому, чтобы будущий наш потенциальный плательщик был грамотным в налоговых вопросах, финансовых вопросах. И чтобы это все в итоге, конечно, налоговая культура в целом поднималась в нашей стране, потому что мы знаем, что на сегодняшний день оно не на том уровне, на котором бы хотелось нам видеть. И я хотела бы предоставить свой векбот Абдыганыичу в этой области как раз таки начать нашу панельную сессию. Саламатсыздар ба, урматтуу форумдун катышуучулары, достор, өнөктөштөр. Эми форум башынан бери орус тилинде болуп аткан үчүн мен дагы аракет кылайын орусча сүйлөгөнгө. Так ойлонгондо кыргызча ойлонуп болчумун. Уважаемые друзья, мне очень приятно участвовать именно в этой панельной сессии относительно вопросов повышения налоговой грамотности и налоговой культуры населения. В этом направлении, как вы уже слышали, наш председатель Алтынбек Канович, наши коллеги уже рассказали, какие мероприятия проводятся налоговой службой по информированию, по консультации предпринимателей и населения в вопросах налогообложения. Это разъяснительные работы, тренинги, семинары, форумы, дни открытых дверей, работают колл-центры, работает центр обслуживания предпринимателей и еще многое другое, которым мы пользуемся и стараемся довести до наших налогоплательщиков, до каждого гражданина вопросы, касающиеся налоговой системы и налогообложения. Но почему этот вопрос стал на повестке дня сегодняшнего форума, национального налогового форума? Я думаю, это очень правильно и актуально. Не секрет, что несмотря на те достижения, о которых мы говорим, о росте сборов налогов, большая часть экономики до сих пор остается в тени. Это не только в тени остаются обороты предприятий, предпринимателей, но также очень большая часть трудовых доходов населения на сегодняшний день как бы в тени, да, то есть невидимы нам, налоговой службой. О чем это говорит? Конечно, хотелось бы сказать, что это связано с стремлением большой части предпринимателей или там, отдельной части предпринимателей, я извиняюсь,
с стремлением от уклонения исполнения своих налоговых обязательств. Но мы полагаем, что здесь есть еще другие более важные причины. Вот мониторинг обращений в наши колл-центры, центры обслуживания предпринимателей, мониторинг вообще социальных сетей, неких выступлений, комментариев наших граждан показывают, что часть населения интересуется или обращается с точки зрения профессиональных вопросов, каким образом применить ту или иную норму налогового кодекса, каким образом рассчитать. Но есть часть населения, которые даже не осведомлены о базовых принципах налогообложения, нет даже понимания целесообразности и необходимости уплаты налогов. Да? То есть некая часть населения не видит даже себя как потенциального налогоплательщика. В связи с этим налоговая служба тоже поднимает этот вопрос, и повышение налоговой грамотности населения мы видим как в первую очередь с точки зрения повышения налоговой дисциплины. Соответственно, высокая налоговая культура, высокая налоговая грамотность, оно как залог успехов или развития страны в целом. Вот эта проблема о некой, скажем так, налоговой грамотности или недостаточности налоговой грамотности, мы считаем, что это очень актуально. В преддверии даже всеобщей налоговой декларации мне очень понравилось изречение: нужно собирать налоги, а не штрафы. Вот с наступлением всеобщей налоговой декларации, без принятия нам совместно с вами определенных решений, мер для повышения налоговой грамотности населения, не хотелось бы действительно собирать, не пришлось бы собирать штрафы, необходимо собирать налоги. Вот в этой части мы сегодня в национальный форум включили именно тему повышения налоговой грамотности. Здесь, в отличие от первых двух сессий, больше нам хотелось бы услышать от вас рекомендации, предложения, каким образом мы можем реализовать эту нашу цель, достаточно ли тех мероприятий, которые осуществляет налоговая служба. Я считаю, что этого недостаточно. Здесь в целом должны быть участниками все, общество в целом, в том числе мы видим как основной инструмент реализации этой политики наших представителей средств массовой информации. Мы видим в реализации этих направлений основных наших партнеров, это представителей образовательной системы. И, конечно же, мы видим наших партнеров по развитию, и мы надеемся, что по итогам форума мы найдем некие направления и решения для того, чтобы, как я уже сказал, до начала всеобщей декларации намного успешно реализовали бы вопрос повышения налоговой культуры. Спасибо. Следующее слово я хотела бы предоставить Вячеславу Вячеславовичу, но немножко хотела бы рассказать. Вячеслав Вячеславович, будучи еще студентом, принимал участие на наших мероприятиях, таких, как озвучил Бекболат Абыгаевич, «Дни открытых дверей». И еще там он со своим другом Азамат, по-моему, да? Или Азиз, они задавали очень такие горячие вопросы и даже предлагали пути решения. И затем он занимался преподавательской деятельностью, он был студентом КГЮА, ну, сейчас это уже Национальный университет. И я хотела бы предоставить ему слово, и потом задам вопрос. Благодарю. Добрый день, коллеги, друзья, присутствующие. Всегда размышлял на тему налоговой культуры, налогового образования. И начну, наверное, с самых важных слов, которые для меня по отношению налогов есть, что налоги – это цена, которую мы платим за возможность жить в цивилизованном
обществе. У меня вопрос к залу. Пожалуйста, поднимите руки те, кто сегодня проснулся и уже успел уплатить налог. Я кофе. Вот, совершенно верно. То есть мы оплачиваем налоги, когда покупаем товар, как конечный потребитель. А это может быть что угодно. Мука, соль, сахар, масло, кофе. То есть, и главное, у нас политика сейчас какая идет, что давайте будем налоговыми патриотами и уплачивать налоги будем там, и покупать будем товар там, где мы убеждены, что точка предпринимательства, она оплачивает налоги. Это первое. Я вот сегодня выписал, что сегодня было озвучено. Предсказуемость, стимулирование, сервисная ориентированность. Так, слайды я, наверное, потом переключу. У меня там небольшое исследование, если я с вами поделюсь. Так вот, вот это все, предсказуемость, стимулирование, сервисная ориентированность, это все про что? Это все про культуру взаимоотношений. Культуру взаимоотношений налоговой службы и граждан. И важно, чтобы вот налоговые правоотношения и налоговая культура строилась на принципах партнерства. Да, есть принцип сервисной ориентированности, где есть клиенты. Но важно, что налоговая культура – это вопрос о партнерстве. Налоговая служба и граждане, налогоплательщики, они должны выступать партнерами. Это наше общее дело – развивать культуру государства, налоговую культуру. Что такое налоговая культура? Ну, возможно, это, даже невозможно, это точно, это человеческая деятельность, которая проявляется, вот тут внимание, да, в форме самовыражения и самопознания системы налогообложения государства. Во многих странах история становления налоговой культуры была разная, но цель одна – идти общими усилиями к одной цели. Даже есть вот две задачи, которые были озвучены, две основные задачи налоговой службы. Первая задача – это оказание содействия, то есть помощи налогоплательщику в исполнении его налоговых обязательств. И вторая задача – это контроль соблюдения налогового законодательства. Ну да, давайте лучше будем собирать налоги, чем штрафы. Я полностью согласен. Ну вот. Здесь про кодекс мы обсуждали. Небольшое исследование было проведено не мною. Вот здесь вот ссылка есть. Это университет Центральной Азии. В 2002 году, то есть в настоящее время 36% налогоплательщиков, респондентов ответили, что да, мы считаем своей обязанностью уплачивать налоги в Кыргызстане. Основная масса почему-то так не считает. А знаете почему? Я вам объясню. Перед вами небольшая картинка. В зеленом квадрате выделены молодой человек и молодая девушка 18, пусть будет 18-летнего возраста. Почему, я объясню. Первый раз молодой человек и девушка, когда встречаются с осознанием, вообще первым ликбезом, ликвидация безграмотности по налогам. Ну, приблизительно это какой класс? 8-9 класс, это 16 лет человеку. Далее, когда человек начинает самостоятельно на системной основе зарабатывать прибыль, доход, где-то плюс 18 лет. И вот разница 2-3 года для человека, когда он в школе просто 1 час ему посвятили, это было в школе, и 1 час посвятили ему преподавание о налогах, это всего лишь даже не дисциплина, это 1 час времени. Это, я считаю, это мало для того, чтобы пробудить в человеке ответственность и патриотизм с точки зрения налога, налоговой культуры. Цель сегодняшней нашей пленарной сессии, я надеюсь, да, чтобы донести до каждого гражданина Кыргызской республики, что уплата налога – это обязанность такая же, как и обязанность служить Родине в военных структурах. И скажу еще одну важную вещь. Чтобы человек имел моральное право требовать от государства исполнения его социальных обязательств, человек должен сам оплатить налоги, исполнить различного рода обязательства, которые он должен государству. Перед вами график с экспоненциальной восходящей. График показывает,
Синяя – это у нас налоговая, не вижу, культура и налоговые поступления. То есть с ростом, с ежегодным ростом налоговой культуры, системным ростом налоговой культуры и системным подходом к развитию налоговой культуры поступления, потенциальные поступления налогов, они возрастают по экспоненциально восходящей. То есть это доказанная мировая практика. А экономика, мы знаем, она не такая сложная, и во всех государствах она одинаковая. Скажу еще одну вещь. Все дети, и даже мы в детстве любили сладкую газировку. И несмотря на все запреты родителей, мы все равно в свое время любили газировку, хотя она вредная. Почему мы ее любили и любим? Потому что идет активный маркетинг, активная реклама. И вот что получается? Если мы возьмем налоговую культуру и весь имидж налоговой фискальной системы, многие взрослые, родители этих детей, не всегда, к сожалению, довольны работой налоговой политики. И дети перенимают вот это зеркало и воспроизводят его во взрослой жизни, не имея желания подключаться к повышению налоговой культуры. Так вот, задача системно, стратегически развивать налоговую культуру, рекламировать ее, подключать все общество, чтобы наше будущее поколение, которое сегодня учится в детских садиках, в школах, через 15 лет, через 10 лет мы получили эффект не того Кыргызстана, который есть сегодня, а намного другого будущего. То есть тут вопрос уже о созидании. То, что Эдуард Климович сказал, вопрос о созидании нашего будущего. То, что мы можем сделать для страны завтра, мы должны вкладывать сегодня в налоговую культуру. И, кстати, мне понравилось выражение Эдуарда Климовича, что налоги мы оплачиваем обществу. Да. И вот то, что часто обсуждается, мол, дайте ребенку мороженое, да, и откусите часть, психологически я считаю это неверно, потому что ребенка мы уже настраиваем, что государство что-то откусывает. Нет, такого быть не должно. Наоборот, нужно дать ребенку мороженое, частичку, может быть, забрать и сказать, я тебе ее передам потом, как десерт дополнительный. Возможно, нужно сделать так, но не нужно формировать в ребенке негативные отношения к налоговой политике. Вот. И даже то, что сегодня, я заканчиваю уже, у меня даже то, что сегодня мы не рассчитывали на то количество зрителей, которое сегодня будет, и участников, и сегодня много больше нас собралось, это уже показывает заинтересованность в развитии налоговой политики и важности нашей налоговой системы. Спасибо. Я бы здесь тоже хотела еще отметить, что действительно, оказывается, это очень волнует и очень наше общество очень заинтересовано, потому что после того, как был анонс нашего мероприятия, у нас желающих было много. Мне сегодня было даже очень неудобно. Была такая информация, я не знаю, откуда она вышла, что вход свободный, и нам пришлось, по силу того, что у нас ограниченное было место, даже некоторым участникам отказать в том, чтобы они сегодня поучаствовали. Вячеслав Вячеславович, я хотела бы один вопрос задать, и потом перейду, да, чтобы потом не возвращаться. Вот со времени студенчества, когда вы были студентом, изучали налоговую систему, налогообложения, и сейчас есть ли разница, на каком уровне сегодня находится система налоговой культуры Кыргызской Республики? Вообще она есть и на каком? Изменилась ли за этот период? Ну, скажем, условно, если возьмем даже 10 лет. Можете? Изменения есть. Мы стали старше, во-первых. Ну, я шучу, конечно. Очень большой прогресс, честно скажу, в цифровизации. Вот. Я благодарен, да, налоговой службе, представителям налоговой службы, что активное взаимодействие с обществом ведут и в части цифровизации. Я не видел этого в 2010, допустим, году, как вот сегодня активно мы развиваемся. Опять же, вот по популярной фразе экспоненциальной, восходящей растет все у нас. Вот. Ну, в принципе, главная цифровизация. И
то внимание, которое мы начали оказывать налоговой культуре, вот это я вижу, это растет. Действительно, в принципе, последние годы и в наших стратегиях это тоже развитие налоговой службы прописано, что сейчас налоговая служба переходит на другой уровень, то есть на партнерские отношения, которые вы как раз сейчас говорите. Действительно, для того, чтобы... Партнерские отношения это что? Это когда две стороны или более взаимодействуют. И если мы ждем от налогоплательщиков, чтобы они уплачивали налог вовремя и в полном объеме, то мы должны дать какую-то отдачу тоже. То есть в части повышения налоговой грамотности мы должны провести определенную кампанию. И у нас есть опыт, кстати, в этом тоже я могу сказать, что активное участие принимал Вячеслав Вячеславович тоже. Мы проводим на постоянной основе работу со студенчеством. У нас есть уроки налоговой грамотности в школах, а со студентами у нас брейн-ринги проводятся в рамках глобальной недели денег. Вот с эта акция проводится ежегодно, международная, под эгидой Национального банка. И я думаю, что надо уже переходить немного на другой уровень, то есть учитывая то, что мы все это делаем для будущего поколения, нам надо переходить на их уровень. Сейчас никто не любит читать, как мы в свое время читали. Нужна короткая, но содержательная информация должна быть. Может быть, какие-то, чуть ли не тиктоковские или какие-то там социальные каналы использовать, или же геймизацию делать, чтобы дети могли, согласно каждого уровня, да, там детский сад отдельно, школа, начальная, средняя и высшая, и студенчество. Я думаю, в этом направлении, возможно, сейчас еще тоже нам какие-то идеи дадут, и мы можем это попытаться вместе реализовать. Еще чуть-чуть я хотела бы здесь сказать, что в рамках проекта, которое было озвучено сегодня, и в рамках которой мы проводим и наши мероприятия, это проект «Кыргызская налоговая неделя», инициаторами которых является у нас Институт исследований экономической политики и поддержка администрации президента. Да? И там у нас есть 4 компонента, и, возможно, заинтересуют присутствующих тоже наши компоненты. Первый компонент – это то, что мы сегодня проводим. Есть у нас еще реализация компонента «Социальные ролики» на налоговую тему. Нам нужен спонсор, да? Это я так. Мы решаем эти вопросы. Потом есть постоянное обучение, проведение обучения как для налоговых сотрудников, так и для налогоплательщиков. И еще у нас есть, чуть-чуть забегая скажу, да, мы сейчас работаем над редакцией детской налоговой энциклопедии. И следующее слово я хотела бы предоставить Алине Тариэлевне. Это национальный сотрудник Всемирной организации здравоохранения. И когда Алина Тариэлевна изъявила желание участвовать в нашем форуме, и когда спикерство мы тоже передали, было очень интересно Всемирную организацию здравоохранения связать именно с налогами. Сейчас послушаем, наверное, будет что-то очень интересное. Спасибо большое за такое интересное вступление и интродакшн. На самом деле взаимосвязь здоровья и налогообложения очень большая. И она имеет, я скажу, больше исторические корни. В еще небезызвестном труде Адама Смита есть такая фраза, цитата, что сахар, ром и табак – это 3 продукта, которые не являются предметом первой необходимости, но которые наиболее пригодны для налогообложения. То есть мы об этом говорим уже очень-очень давно. Сегодня ни для кого не секрет. Здоровье – это экономическая составляющая. Она без здоровья невозможна, и ковид это уже показал, устойчивый экономический рост. Что такое здоровье сегодня? Это вклад в человеческий капитал. Это индекс человеческого развития. Я уже знаю, здесь надо разговаривать экономическими категориями. И везде вот эти все 3... Существует 3 основных кита, на которых базируются все эти постулаты, все это обоснование. Первое – это простая экономика, это просто популяризация здорового образа жизни. Чем меньше люди пьют, чем меньше люди курят, чем меньше люди употребляют сахаросодержащие напитки, а в Кыргызстане 85% рекламы продуктов для детей – это нездоровые продукты,
тем больше люди живут. В Кыргызстане, к сожалению, каждый третий взрослый умирает преждевременно, до 70 лет. И вот в зале очень много мужчин, я не знаю, знаете ли вы такую статистику, что в Кыргызстане мужчины умирают в 2,5 раза чаще, чем женщины. А это экономически активное население. Я тоже очень с удовольствием внимательно слушала Эдуарда Климовича. Да? На самом деле в человека государство вкладывает с самого рождения, роддом, нянечка, школа, университет. Это прекрасный специалист, я просто была 10 лет заведующей поликлиники Института кардиологии, я видела это. То есть человек приезжает на рынок, у него 200 яков, 2000 баранов, а сердце у него как у старика. И, к сожалению, нам нужны какие-то государственные меры и налогообложение. Это очень важная мера. То есть это первое о популяризации здорового образа жизни. Вторая, это самая беспроигрышная стратегия, это просто рост налогов. Например, Литва в 2017 году увеличила акцизные налоги на все виды алкоголя. Плюс 99 миллионов евро в бюджет государства. Это вредные продукты. Если вы завтра и у нас есть уже хорошие практики, например, в прошлом году был принят замечательный закон. Я скажу вам больше, Кыргызстан стоит на пороге эпидемии новых табачных изделий. А у нас было проведено исследование, в котором принимали участие 5600 школьников. Причем в самых таких отдаленных регионах. Вы удивитесь, даже там где-то в глубинке, в Джалабаде. Дети, те, которые употребляют табачные изделия сегодня, 48% детей, да каждый второй, беспрепятственно покупает сигареты в магазинах. И каждый пятый из тех, кто сегодня употребляет табачные изделия, это ребенок до 7 лет. Вот если у вас есть дети, подумайте, они все сейчас употребляют эти новомодные табачные изделия, которые запрещены в нашем государстве. Вы сейчас в любое кафе зайдете, а в любом кафе запрещено курение, и это ваше право иметь свежий воздух, то вам обязательно скажут, вы пойдете в курящие или в некурящие. Или напротив Минздрава, как бы они вам скажут, а у нас нет некурящего зала. Вот такие составляющие. Ну и третья составляющая, так я знаю, что тут есть люди, которые загибают пальцы. Я специально говорю, чтобы было и настоящее, и будущее, и прошедшее время. И третья составляющая – это опосредованные затраты. На самом деле уже есть очень много исследований Всемирного банка и самых таких вот, посмотрела литературу, когда готовилась, именно самых уважаемых в экономическом мире и экономический форум исследования, которые показали, что опосредованные затраты это что? Это смерть из-за ДТП, это домашнее насилие. Это затраты, опять-таки, на здравоохранение. Да? Вы знаете, что в Кыргызстане 88% пациентов с раком они обнаружатся на самых последних стадиях. Поэтому у нас одногодичная летальность после диагностики – это 80%. А почему? Потому что нет культуры ходить исследовать свое здоровье. Вот, поэтому я очень благодарна организаторам, что меня пригласили. Я призываю увеличивать налоги на нездоровые продукты. На самом деле мы очень хорошая страна, у нас очень большой такой капитал, очень хорошее желание что-то знать, очень креативное. Популяция молодая, средний возраст, вы знаете, 28-30 лет нашего населения. Но налоги мы просто безбожно, я не знаю, гробим наше государство. Мне понравилась фраза одного корейского эксперта: боже мой, геноцид кыргызского народа. В любом кафе стоят бесплатно соль и сахар, потому что не жалко свое население. Вот, ну, конечно, силами одного Минздрава сделать что-то очень сложно, поэтому в конце я хотела процитировать бывшего директора Международного валютного фонда и сказать, что в жизни неизбежны две вещи. Это смерть и налоги. И для того, чтобы отсрочить первое, нужно платить второе. Спасибо. Спасибо большое. И я думаю, что это было как раз таки посылом к тому, что такие вещи надо тоже пропагандировать, да, и это вот, как Вячеслав Вячеславович сказал, если в школе дается час, надо просто, жаль, у нас представителей Минобразования нет, увеличить возможность проведения на постоянной основе уроков налоговой грамотности и туда включить как раз таки вот то, что сказала Алина Тареевна, да. Я хотела бы, просто времени мало, мы сейчас можем много обсуждать и говорить. Ну, просто еще один раз хотела бы сказать о том, что если увеличить налоги, мы это уже проходили практику, то получается, оно может просто под поле уйти. Есть риск такой, да, вот получается, что это будет угроза вдвойне на здоровье.
они могут быть некачественная продукция, неконтролируемая, и плюс налоги будут мимо ходить. И да, я, конечно, хотела на эту тему сказать. На самом деле это, опять-таки, лобби табачных компаний, алкогольных компаний. Очень много, если вы откроете сейчас самые лучшие исследования, то, как правило, такие исследования, они всегда заказаны предпринимателями, бизнесом. Нет, на самом деле, если посмотреть шире, в государственном масштабе, то просто снижение употребления населением и особенно молодежи этих вредных продуктов принесет пользы гораздо больше. Контрабанда растет, но очень незначительно. И польза для государства будет больше в смысле темпов экономического роста. Да, получается, надо проводить ликбез в этом отношении. И поэтому я хотела бы как-то оживить наш зал и попросить, вернее, есть ли вопросы спросить, или, может быть, есть какие-то предложения в отношении того, как повышать налоговую грамотность, потому что налоговая грамотность это имеется в виду и население от школьного возраста, потому что формирование человека, оно именно в детском возрасте проводится, да, и вот мы с детского сознания должны как раз о налогах говорить, чтобы он уже понимал, у него было понятие на каждом уровне этой области. Да? Вопросы есть, да? Пожалуйста. Сказали, какие есть предложения, да? Я хочу сказать, что я директор учебного центра Минфина. У нас совместно с налоговой разработано 6 новых курсов. Но мало кто сейчас об этом знает, потому что мы недавно получили лицензию Минобраза на проведение этих курсов. Поэтому, если вы, Бекбулат Абдыганович, придете к нам тренером и начнете с себя в этом отношении, да, преподавать именно для наших налогоплательщиков, мне кажется, эти курсы у нас сразу будут востребованы. Я лично сам, конечно, с удовольствием приму это ваше предложение. Я надеюсь, что и мои коллеги тоже поддержат меня, и мы постараемся сделать так, чтобы эти курсы были широко распространены. Спасибо. Есть объявление о том, как эти курсы пройти, какие курсы. Как раз вот по цифровизации. Сейчас вопрос Татьяне Михайловне, а потом... Все-таки, конечно, хорошо, если бы наши налогоплательщики пришли бы в Центр обучения Министерства финансов, а Бекбулат Абдыганович прочитал лекцию, это было бы замечательно. Но я вас уверяю, они не придут, даже если вы сделаете это бесплатно. К сожалению, не придут. И поэтому должна быть построена система воспитания, понимаете, с детского сада. И это должно войти, с чего нужно начать, на мой взгляд, надо начать вопрос очень важный нужный, начать с внесения в систему, в программы образования садиков, школ, средняя, младшая, средняя, высшая школа, должно быть включено в государственную программу образовательную. И вопросы налогообложения, на каждой стадии своя программа, и вопросы сохранения и поддержания здоровья. Вот тогда у нас дело пойдет как-то. К сожалению, учебные центры, ни Министерство финансов, ни Палата налоговых консультантов в этом плане, мое глубокое убеждение, не помогут. Спасибо. Спасибо. Захочет, он уже будет в ваши центры приходить, бежать к вам будет, если мы это начнем. А можно прокомментировать? Вы очень верно заметили, на самом деле такие развитые страны, как Сингапур, Япония, у них точка входа школа, причем начальная школа. Потому что оказалось, что только в начальной школе дети смотрят на учителя как на Бога, родители тоже его еще слушают. Это всегда эмоционально чувствительно для всех вопрос маленькие дети в школе. И политики тоже стараются быть на высоте на этом уровне. Поэтому, когда ребенок уже 15-16, он пьет и курит, можно уже и не тратить, можно сказать, время. Начинаем с ранней школы. Нет, я бы предложила с дошкольного образования, с садика начать. Допустим, в форме мультфильма, сказки. Это очень просто. Да, и потом уже как имизация и дальше. У нас, кстати, проект «Джайка», мы разработали аниме-ролики, было обучение для школьников, даже студентам было интересно. Но, к сожалению, у нас законодательство поменялось, и эти ролики стали не так актуальны, там надо менять. И я думаю, что вот эту систему можно практиковать, тем более сейчас совершенствуется и сама система подачи. Да? Здесь вот вопрос девушка вы хотели задать, да? Из бывшего проекта «Джайка».
Я хотела задать вопрос, у меня два вопроса. Первый, это вот по третьему компоненту насчет анимационного ролика, который был разработан для налогоплательщиков. Это был пилотный проект, насколько я знаю, поэтому, возможно, на широкую публику данный анимационный ролик не вышел. Но еще тогда говорилось, что, возможно, в соцсети, там, на Facebook, либо в YouTube это все будет в открытом доступе. Возможно ли в перспективе вообще еще раз выпустить подобные анимационные ролики для широкого слоя населения, для обычных налогоплательщиков? Это раз. И второй, вы затронули вопрос насчет энциклопедий для детей. Все мы знаем, что дети любят задавать очень много вопросов, отвечают, естественно, мы родители отвечаем. И будет ли внутри такой энциклопедии какой-то пролог для родителей, чтобы они в первую очередь смогли ответить на вопросы своего ребенка? Не весь вот 11, да, а запустили те, которые еще, во-первых, вовремя мы запустили, которые еще не сильно поменялись по содержанию. Вы можете на нашем канале Sağlık.pg набрать, зачем нужны налоги, и, в принципе, можно это посмотреть. В отношении второго вопроса, да, мы бы хотели, мы уже вам запрос тоже давали, если вы заинтересованы, и в продолжении по аниме-роликам тоже для уже молодых предпринимателей, ну, по категориям, если ваш проект, ваша организация заинтересуется, мы вам подавали свои запросы, мы бы могли совместно проработать наш 4-й компонент. Мы над ним работаем, и можно его было бы сделать сериально, ну, как серией, да? Вот что-то там начальное, и вот ваше предложение очень понравилось, мы зафиксируем насчет родительского как бы пролога, да. Спасибо. Насчет вашей концепции, да, это в рамках follow-up, насколько я знаю, вы подали. Мы, наверное, с вами это уже отдельно обсудим здесь, уже, может быть, внутри, в нашем офисе, либо уже подойдем к вам. Спасибо большое. У меня небольшое предложение по поводу повышения налоговой грамотности. Это очень актуальный вопрос. Все добропорядочные налогоплательщики, которые собрались сегодня, это понимают. И мы, наверное, входим в те 34%, которые Вячеслав Вячеславович показал у себя в слайде. И продолжение хотела предложить. Вот с прошлого года налоговая успешно проводит лотерею «Требуй чек и выиграй приз». Но, к сожалению, немножко обидно осознавать, что все играют в эту лотерею только потому, что из-за призов. Да? Вот. И понятно, что государство не может вечно стимулировать через призы. Вот. И в этом направлении у меня небольшое предложение. С учетом сохранения конфиденциальности информации, не посягая на конфиденциальность информации пользователей, было бы хорошо, если бы это же самое приложение можно было бы проработать дальше, чтобы пользователь этого приложения мог в какой-то обработанном виде смотреть информацию, сколько денег этот пользователь, например, потратил в течение месяца в гипермаркете, в сфере развлечений и так далее, тем самым как бы давая информацию касательно семейного бюджета. А это сейчас очень актуальная тема, модная тема, популярная, и это, мне кажется, было бы хорошим стимулом для того, чтобы людям, пользователи продолжали пользоваться этим приложением и требовать чеки, даже если призов уже не останется. Это первое. И второе. Вы в начале сессии еще намекнули, что вы ищете спонсоров по поводу роликов, да, пропаганды и так далее. У меня предложение, и вот Вячеслав Вячеславович тоже в своем выступлении использовал результаты исследований Университета Центральной Азии. Я знаю, что фонд АКФ, все мы знаем, что фонд АКФ активно финансировал публикации мультфильмов «Керемет Көч» на национальном телеканале. Вот, и они тоже вот, являются из одной организации, из группы компаний, учреждений АКДМ. Вот, и предложение, вот, уже есть, наверное, бюджет, группа, проекты и так далее, включить туда вот компонент по налоговой и финансовой грамотности. Спасибо. Вот как раз то, что сейчас мы обсуждаем, вот налаживаем контакт, это и есть партнерство в целях укрепления налоговой культуры общества. Спасибо. Насчет стимулирования начну. Вот сегодня было озвучено про стимулирование.
Помимо этого, механизм кэшбэк есть уже в действующем налоговом кодексе. Потом подробно все об этом тоже могут ознакомиться. Про кэшбэк в тесной системе. Далее про приложение. Я думаю, в приложении можно рассмотреть много функционала. Вот сегодня было озвучено, что как раз ведется работа по созданию такого приложения со стороны налоговой службы. То есть уже фундамент для этого есть. И дальше уже внутреннюю структуру, я думаю, уже с налоговой службой можно подробно уже отработать, проработать. Вот. Вам спасибо за вопрос. Честно, я рад, что вот такого характера вопросы возникают, и интерес к налоговой культуре увеличивается. Вот 10 лет назад мы об этом только могли мечтать. Спасибо. И одно предложение есть. По части комментариев, вот на самом деле сейчас у современной молодежи, вообще вот у людей в современном обществе, с учетом технологий, мозг, он уже немножко по-другому работает, нежели 15-20 лет назад. Если раньше важную информацию мы всегда пытались хранить в голове, допустим, элементарно, то сейчас, если вы заметите, даже номера телефонов многие на память уже не помнят, потому что телефон всегда рядом. У нас есть некоторые исследования, даже говорят, сейчас у нас поколение Википедия. Много определенной информации мы уже в голове не храним. Мы знаем то, что в любой момент, когда она понадобится, мы возьмем телефон, окей, Google, вводим, и эту информацию мы сразу получим. И вот, Абдалевич, вот я вам предлагаю, вы тоже попробуйте вбить в строчку Google «Хочу открыть ИП, сколько я буду платить в Бишкеке?» И первая строчка, какая вам выйдет. И просто по этим запросам можно понять, какую первую информацию 90% тех, кто этой информацией интересуется, он получает, с каких источников, в правильном ли формате он интересуется. Допустим, в коммерческих структурах это очень развито в части там, индексации, да, чтобы именно результат твоего запроса, он выходил на первое место. Это сейчас технология это позволяет сделать. И здесь вот как бы до этого говорили, там сайт надо сделать, да. Но как бы вот по индексации запросов в Гугле, а там 90%, вы, наверное, сами часто там, да, перед смертью мы должны обязательно сказать, стереть историю запросов в Гугле, да? Вот это, потому что там на самом деле актуальную информацию получаем. Это первый момент, вот, где, наверное, мы бы смогли повысить налоговую грамотность с учетом того, как сейчас у нас современный мозг работает. И второй момент, это сейчас я уже, работая в коммерческих структурах, я очень много заметил, очень большая армия у нас есть продажистов, консультантов, у банков, у тех же, допустим, кто сейчас продает ККМ бизнесу, да, они ходят там по базарам, по рынкам, пытаются им продать какие-то продукты для ИПшников, для юрлиц. Но и, как правило, многие отказываются: ой, нет, я в налоговую не зарегистрирован, не, я там не хочу, да нет, там, столько налогов платить. И вот этой всей армии консультантов не хватает информации, да. Часто ко мне даже обращаются, я небольшие такие заметки готовил, сам вручную. Нет, вы отвечаете вот так, но мне кажется, это очень хороший канал в части вот именно доведения информации, через кого вы бы могли работать. Я вот даю гарантию, особенно в финансовой организации, потому что они хотят всех перевести на безнал. А на безнал, чтобы перевести, обязательно надо РКО счет открыть. А чтобы РКО счет, обязательно надо зарегистрировать ИП либо патент. И вот этот канал, он очень, мне кажется, был бы полезен по доведению правильной информации, потому что сейчас у нас налоговое законодательство динамично, быстро развивается, и не всегда ты можешь актуально знать то, что какие сейчас ставки, какие размеры налогов. Мне кажется, это принесло бы определенные результаты. Спасибо. Университет Адама, Мамбаевич Нара. Спасибо за очень интересную информацию всех, благодарю за приглашение. Но здесь я бы хотела как предложение внести. Вы у нас были в гостях именно когда у нас по проекту мы мигрантам, помните, да, про финансовую грамотность. Вот я такое же предложение хотела бы внести относительно, допустим, даже если у вас на сайте Salo.kg какой-то будет онлайн-курс, потому что не все могут присутствовать в офлайн режиме, да. В любое время, когда человеку удобно, дистанционно, если бы он мог пройти этот курс, и, это пускай будет это студент, да, в большей степени, чтобы он был проинформирован. И поощрить этого студента, небольшую такую грамоту или там сертификат выдать, и в дистанционном режиме, допустим, одну тему прошел, очень элементарное задание дать, чтобы он сделал, и на последующий перешел. И пускай даже это будет как финансовая грамотность в виде видео, а после видеообзора уже небольшое задание. Если будет таких, скажем, 10 лекций, да, такие несложные,
и он может, в принципе, вечером даже дома сделать это и поприсутствовать, и зато он, во-первых, налоговую грамотность улучшит, да, во-вторых, то, что его труд как-то поощрили, получил сертификат, то, думаю, было бы классно. Это как предложение, да? Благодарю. Спасибо, что у нас все это мы зафиксировали, над ним поработаем, и даже как авторы можем в партнерстве осуществить, тем более ваше предложение и предложение Джайка перекликаются, можно сделать из этого и вот еще тоже насчет мультяшек тоже, да? Я думаю, что уже есть много позиций, да, по которым мы можем дальше реализовывать и наш проект, и нашу работу вести. И очень благодарна вам. Спикеры свои пожелания, может быть, скажут коротко, да? Или можно заканчивать? Тогда я поблагодарю, и, наверное, мы сейчас передадим Бекболату Даниловичу, чтобы он уже итоговый, да, сразу скажете, и на этом мы закончим. Спасибо за поддержку, за участие, за терпение и за активность. Уважаемые друзья, участники сегодняшнего форума, коллеги, партнеры, выражаю большую благодарность вам за то, что вы выделили свое время, за то, что у вас есть терпение до конца. Я думаю, наш форум сегодня, несмотря на нехватку времени, он удался, он был плодотворным. Мы получили не только вопросы, вот как раз таки наша цель была, чтобы это был диалог, это была дискуссия. Мы получили комментарии, а самое главное, меня очень радует, что мы получили отзывы ваши. Есть наши партнеры, которые уже отозвались совместно реализовать отдельные проекты, отдельные мероприятия. Налоговая служба всегда открыта. Мы готовы с вами работать. Мы не то что готовы, мы призываем вас совместно с нами вместе поработать в реализации этого направления, повышения уровня налоговой грамотности, повышения налоговой культуры населения. Всем большое спасибо. Любые другие предложения, если будут, и в последующем, мы готовы их тоже прорабатывать совместно с вами. На этом мы не заканчиваем. Я надеюсь, это начало нашей хорошие пути, начало реализации хороших проектов. Большое вам спасибо.